Так, в ночь с воскресенья на понедельник, в ночь 21 на 22 ноября 2010 года на меня снизошло вдохновение, и вот в квартире небольшая перестановка. Вы скажете, что это за полуразрушенные стены? А я вам скажу, это последний писк моды. У Меладзе, кстати, такая же квартира, я слышал, в центре Москвы. Зверь. Вид из окна. Каждый вечер какие-то крики. Вот такой, так сказать, все по фэншую, так сказать, установлено теперь. Сколько пространства. Визуально комната, конечно, намного увеличилась. Здесь за дверью солярий, бассейн, сауна, тренажерный зал. Но сейчас не об этом. Танго. Всем привет, я Виталя. Стенка пустая. Картину сюда надо. Ух, ты чё там? Ух. Ай, молодец. Молодец. Место. Вот так. У меня теперь все в квартире по фэншую. Стоп.